Вот так вот попытка поставить палатку оказалась неудачной. Всем привет! Немного сегодня у нас ветрено. Погодка шепчет. Температура за бортом +3. Ветер порывы до 15. И обещают еще дождь. Сегодня очередная погоня за средним подлещиком. Ну вот эта мелочевочка дергает. Сейчас закормил, поклевочки вроде появились. Ловлю сегодня на банан-медь, банан-золото. Обе мормышки 0,45 грамма. Банан-золото в этот раз почему поставил? Потому что на прошлой рыбалке неплохо себя показал золотой банан. Так что попробую сегодня его поставить сразу. И будет видно, какой результат. Если результата не будет, поменяю на фигурный шар. Палатка не выдержала такой крэш-тест по ветру. Посмотрим, насколько хватит меня. Сегодня в ассортименте еще жареная конопля. Хочу попробовать. Сейчас бисквит толком что-то не дал. Вот какие-то подъемы непонятные. Вот, похоже на мелочевочку. Вот теперь на левую. Нет, надо кормить. Сейчас закормлю сверху как раз. Чтоб столб шел. Мотылька обязательно. Как раз еще с той рыбалки остался. Ух, термоядерный запах. Рыбка плавает по дну. Не поймать ее никак. Как и обещали, пошел дождик. Ветер усиливается и усиливается. Поклевочки присутствуют, но непонятные подбои. Экспериментирую пока с аромой. Сейчас, наверное, буду пробовать орех-ваниль. Может, он спровоцирует на поклевочку. Рыбаки ходят, перемещаются, мучаются с палатками. Я как бы сразу плюнул на это дело. Не дает ветерок еще играть. Приходится играть у дна. Сантиметров максимум, наверное, 10 от дна поднимать. Дальше уже игра сбивается. Не хочет лечь кушать. Прям заставляешь его. Вот они, подбои эти. Вроде как и подъем, но это не подъем. Очень много холостых поклевок. Потому что он прям неохотно берет за край. Сейчас еще немного посижу и пойду, наверное, искать сорогу. Пока время есть. Не хочет подлещик кушать. Ну и ладно. Пойду сейчас поищу сорогу. Давно хотел пробить прибрежную зону в районе камыша. Сейчас там попробую побурить, посмотреть. Вообще интересно, что там за рельеф, какая глубина. Потому что очень много рыбаков, вот даже сколько сюда хожу, когда на русле не клюет, вот они начинают отходить к прибрежной зоне. Погнали, посмотрим, что там, кто там водится.
Ну, судя по подводным кадрам, стоит море мелкого окуня и мелькает плотва. Глубина 2 метра. Сейчас попробую. Наверное, к середине буду отходить. Буду искать под 3 метра. Опа. Упирается. О, это сорожечка. Это сорожечка. Главное, стоит море окуня, на игру взяла сорога. Да уж, ветер, конечно, сильно мешает. Подлещик сегодня прям бастует. О, вот это, наверное, полосатый. Ну да, это он. В общем, с тем местом все понятно. Море окуня, море плотвы не крупной. Я бы даже сказал мелкой. Глубина 2 метра. Вот сейчас отошел ближе к середине от того места. Здесь глубина под 3. Закормился. Сейчас буду пробовать разыгрывать, но еще как ветер даст играть. Оп. Кого-то подсек. Ты прижимает. Ага. На золотой банан. Есть поклевочка, а медь молчит. Эх, хвост чешуя, не поймал я ничего. Это у Токарева. Ну а я вернулся обратно на русло. И начались поклевочки. Главное, сразу взял подлещика неплохого. Для сегодняшнего клёва, соответственно. И меленькую сорожечку. Опа! Мелочевка, мелочевка. Погодка, конечно, сегодня жесть. Одним словом, жесть. Ну как это так? Вот, началось пианино. Пшонки кинул с ванилью. Началось пианино. Ветер играть вообще не дает. Ну, вроде на стояк поклевывает. Ну, подбрасывает. Интересно. Ну, наконец-то. Посмотрим на эту наглую морду. Кто ты такой? Во. Ветром аж сдувает его. Консерва. Пробую орех ваниль. Наконец-то я подсек того, кто
функционирует Рипал. Ух ты! Их ты, как ее сдувает. На самом-то деле неплохая сорога. Почти все ушли, остались самые выносливые. В общем, вот такая рыбалка сегодня получилась. Отдыхом ее не назовешь. Рыбалка трудовая. Все, чувствую, что я начинаю замерзать. Надо валить домой. Ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.